Приготовим очень простой лимонно-голубичный кекс. Нежный, в меру сладкий и по-весеннему ягодный. Нужно просто соединить все ингредиенты. Сахар, масло, молоко, лимонный сок и цедру. А затем аккуратно вмешать сухие ингредиенты. Осталось добавить в тесто много-много голубики, переложить в форму для запекания и по желанию еще присыпать ягодами. Пока кекс готовится, сделаем глазурь. К лимонному соку добавляем сахарную пудру и перемешиваем до гладкой консистенции. Поливаем остывший кекс и подаем с кофе или чаем.